Можно ли использовать спреи деткам младшего возраста до 3 лет при боли в горле? Здесь нужно быть очень аккуратными, потому что спреи при попадании на гортань могут вызвать или спазм, или аллергическую реакцию. Но маленьким детям лучше орошать горло или физраствором, или раствором мироместина. Маленьким детям до года лучше брызгать на сосочку. Деткам старше годика можно распылять на внутреннюю поверхность щек. Что касается спреев антибактериальных, то перед их назначением лучше проконсультироваться с врачом, не занимаясь самолечением. Сейчас очень много представлено на аптечном рынке различных спреев, и мамам сложно в них самим сориентироваться. Поэтому обращайтесь за консультацией к педиатрам. Они помогут, расскажут и сориентируют правильно в лечении.